Добрый день, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой канал. И это гороскоп на неделю с 16 по 22 февраля 2026 года. И прежде чем я начну гороскоп, я хочу вас всех поздравить с Днем всех влюбленных и пожелать любви. Пожелать любви прежде всего к себе, потому что когда у нас есть любовь к себе, мы любим себя, мы любим тех людей, которые нас окружают, мы выбираем этих людей рядышком с нами, мы любим свое дело, мы любим свою работу. Неважно, работаем ли мы в найме, у нас высокая должность, либо же мы работаем во фрилансе. а, Везде есть ответственность, везде есть напряжение, но при всем при этом, когда мы любим свое дело, мы к нему относимся качественно. Мы его в прямом смысле обожаем, и мы хотим делать больше. Мы любим людей, которые находятся рядом с нами, мы любим свою семью, мы любим своих детей, мы любим своих родителей. И это такая, знаете, очень важная история, которая исходит от нас. От нас. И если же вот мы себя не любим, тогда мы находимся в тех компаниях, в которых к нам относятся очень странно. Мы не чувствуем себя на каком-то месте, на какой-то работе, мы не чувствуем себя в этом мире, мы не чувствуем, что счастливы. Поэтому здесь, конечно же, я хочу пожелать не только в День всех влюбленных любви к себе, чтобы в обычный день, вот просто просыпаясь утром, было вот это внутреннее состояние любви. Да, может быть, сейчас не все идеально, с финансами не так. Возможно, не та история красивой картинки, которой бы хотелось, но все красивые картинки, они кем-то создаются. Высокие должности берутся ответственностью и терпением. Семья создается ответственностью, терпению и любовью. Но поверьте, если мы не любим, тогда нас сложно удержать на каком-либо месте. Поэтому любите свою жизнь, но прежде всего любите себя. Ну что, дорогие, продолжим. У нас недельный гороскоп с 16 по 22 февраля. Неделя будет мощная, яркая, амбициозная. На этой неделе мы все с вами поделимся на два лагеря. И один лагерь – это все те, кто уже на самом-то деле давно участвуют в этих событиях. И сейчас вот, скорее всего, меня слушают те люди, у кого в жизни на протяжении 3-4 месяцев что-то в жизни да происходит, какой-то накал, какие-то изменения, сброс иллюзий, сброс масок, какая-то наступает взрослость. И есть другой лагерь, я даже не могу сказать, что половина, да, то есть и есть другая категория людей, у которых не происходит ровным счетом ничего особенного, просто, дорогие, понимаете, здесь нет хороших и плохих, и все те, на кого не повлияет, например, эта неделя, не говорит о том, что какие-то вы плохие. Нет вообще, просто время не пришло, и это не ваш коридор затмений. Возможно, вы уже все свои истории и уроки проиграли ранее, то есть отыграли, обыграли, сделали, как вам хочется. Сейчас наступает время всех тех людей, кто собрался подняться еще выше, у кого в жизни на протяжении 3-4 месяцев происходят какие-то мощные изменения, но в силу того, что не решаетесь, не берете вот эту новую планку, не даете себе полный такой отчет в тех действиях, которые нужно сделать, здесь как раз-таки происходит небольшая остановка. Друзья, этот гороскоп подходит абсолютно всем знакам зодиака. Просто понимайте, что это общий гороскоп, общие тенденции недели. И если у вас свои личные какие-то вопросы, либо оставляйте в комментариях, либо на личных встречах, консультациях, и я вас жду. Очень буду рада. И да, если поделить неделю, то первая половина недели у нас будет такая достаточно напряженная. Это связано с началом коридора затмений 17 февраля. Вторая половина недели будет более позитивная, что ли, менее напряженная, более такая результативная. Поэтому здесь, конечно, хочу сказать, что фокус внимания основной на начало недели, потому что даже вот сегодня, 14 февраля, могу сказать, что на небе ситуация такая внутренняя противоречивая. Луна в Козероге в оппозиции с Юпитером. Это история, когда нам хочется больше, нам хочется ярко, нам хочется красиво, но если у нас этого нет, так внутренняя злость возникает.
прекрасный день, который способствует у нас к следующей неделе, это 15 февраля. Луна в соединении с Плутоном и в абсолютно гармоничных аспектах. Хотите больше и больше получите. Здесь нельзя брать маленькие цели, здесь нужно брать масштабные цели, да, и все те, у кого случится масштаб 15 февраля, будет говорить о благоприятном стечении всей следующей недели. Опять же, я не могу обещать, что 16 февраля будет спокойный и легкий. У нас Луна хоть и в Водолее, но она в соединении с Марсом. А это напряженная агрессивная позиция, когда если мы не получаем какие-то свои моменты из будущего, мы начинаем агрессировать. Хороший день для того, чтобы заняться физически тренировками, спортом, активностями. Плохой день для того, чтобы поругаться, потому что получится поругаться со всеми, с друзьями, прежде всего с проектами. Захочется вот просто быть злой собакой. Не надо так делать. Постарайтесь 16 февраля быть спокойным, добродушным человеком все-таки для того, чтобы идти вперед, потому что будет захватывать вот это внутреннее желание чего-то большего, масштаба, будущего. Вот знаете, это такая, как это объяснить, захочется будущего. То есть, когда мы в настоящий момент переживаем очень сильно, злимся, то есть мы очень сильно смотрим в будущее, хотим его получить, то есть наши какие-то планы, задумки, проекты, желания, может быть, даже иллюзии, да, и вот если у нас этого сейчас здесь нет, у нас наступает вот такая злость. То есть понедельник, 16 февраля, будет вот таким. Хороший день для того, чтобы заниматься чем-то таким активным, агрессивным. Ну, заводить собаку, в принципе, друга тоже можно. Заниматься историей, связанной, там, например, с собакой, какие-то истории с домашними животными в том числе. Да? То есть если это пес, это хорошо. История, нацеленная на будущее, если возникают какие-то естественные вопросы, проблемы, что нужно делать? Их нужно решать. Когда решаем их в понедельник, потому что во вторник, 17 февраля, здесь у нас и Луна, и Солнце будут в соединении в Водолее и с квадратуром к Урану. О чем это? Включается коридор затмений. Если говорить про московское время, то это 16:23:34 секунды по московскому времени, да, часовой пояс +3, если мы смотрим по Гринвичу, то это отматываем, конечно же, 3 часика назад. И здесь таки понимаем, да, что в Европе это может быть, это обед, да, то есть это как раз-таки час-два дня. Опять же, да, Европа тоже не маленькая. И да, дорогие, понимаем, что у нас коридор затмений. Я рассказывала уже это в зимних гороскопах. В конце видео прикреплю плейлист, и там посмотрите. Там есть и тенденция на март, чем нам аукнется коридор затмений. В общем, не буду каких-то таких пугающих историй, потому что ничего страшного в этом коридоре затмения нет. Основная его идея того, что нам хочется много, нам хочется быстро оказаться в будущем, и нам кажется, что мы хотим где-то сбросить балласт. У кого-то эта история будет обрести свободу, там, в развод, уйти. Но опять основная история, если, например, у вас сейчас в жизни есть долги, и вы думаете, что если вы разведетесь, вы начнете зарабатывать больше или как-то денег у вас больше появится. То есть если вы считаете, что развод это ваша основная такая история к богатству, что у вас денег будет как-то больше, да, это провальная история, не получится. Потому что брак не для того создан, семья, чтобы вот это все разрушать и зарабатывать больше. Наоборот, семья должна вас подкреплять, зарабатывать больше, да. И если это не так у вас в жизни, мужчина вы или женщина, значит вы виноваты в том, что это не так. Вы это не настроили. И здесь не обязательно на таких эмоциях разводиться. Если у вас сейчас история в финансах и в долгах просто, и вы не знаете, что делать, и пытаетесь как-то перезанять вот эту историю, здесь нужно собраться и понять, почему у вас образовались эти долги. Разберитесь в этом вот здесь в голове и четко себе скажите, не надо закапываться в чувстве вины и себя считать виноватым. Все, что было сделано ранее и было сделано неправильно, это ошибки. Любую ошибку можно исправить. Вот сейчас в этом коридоре затмений у нас очень много
моментов. То есть главное понять это на этой неделе, потому что следующая неделя, когда у нас включится ретроградный Меркурий, вот там хорошая история разгребать все вот эти завалы, которые были, где мы были неправы, и мы прекрасно понимаем, что вот да, где-то здесь потратили лишнего, здесь чего-то сказали не так, здесь приняли неверное решение финансовое оно или касательно личной жизни, но как-то хочется исправить. Берем и исправляем. Не надо себя винить, не надо себя корить, надо просто взять, понять и сделать. И дела начнут сразу форсироваться, все начнет двигаться дальше. Если у вас история с долгами, то нужно понимать, как ее нужно исправить. То есть нужно, наконец, поставить вот такую точку на этой неделе, в этот коридор затмений, для того, чтобы не плодить больше вот эту вот историю с неблагоприятными финансами, понимаете? Вот этот нераскрытый ваш потенциал надо начинать раскрывать. Что нужно делать? Брать больше ответственности на работе, брать новую должность, искать новую работу. Если же вы решили уйти со своей работы, в которой, например, у меня очень много таких комментариев на самом-то деле, хочу уйти с нелюбимой работы, но зато она очень высокооплачиваемая, все хорошо, но вот я ее не люблю. Вопрос, а что вы любите? Вот задайте себе вопрос, что вы любите честно, и внедрите это в свою жизнь. Потому что кто сказал, что работа должна быть суперинтересной? Любая работа в какой-то определенный момент времени становится скучной, занудной, ответственность превышает чувство радости. У всех бывают такие моменты. Но уходит какой-то транзит, и работа снова становится классной. Возможно, нужно сходить на какой-то корпоратив, вместе собраться на своей работе, организовать нечто новое или наоборот почистить свою рутину. То есть убрать вот эти завалы. Это я сейчас на всю неделю на самом-то деле говорю. И вот с 17 числа эта история начнет работать очень сильно. Да? Чувство одиночества, которое очень многие люди, сейчас такой тренд на одиночество, классный и потрясающий, но это боязнь отношений, а мы растем только, когда у нас есть отношения. То есть по факту, когда сейчас мне будут говорить, вот я наоборот развелась, у меня все стало классно. Ну, на разводе, на чувстве злости, естественно, можно построить многое, но что потом? Что потом? Что потом происходит, как правило, в какой-то момент заканчиваются вот эти силы, эмоции, и то есть это на эмоциях было построено что-то. И что потом? А потом же хочется жить счастливо и как? А вот так. Поэтому здесь, дорогие, понимаете, 17 февраля это такой день, когда плюс-минус естественно. Я не могу сказать, что в этот день будет все легко и просто. Здесь захочется очень сильно освободиться от всего. И будет желание того, что захочется сбросить весь балласт в жизни. Для кого-то это нелюбимая работа, для кого-то это долги, для кого-то это, например, брачные отношения. Кто-то считает, что основной вопросик в этом – вопрос, почему вы слились в этих брачных отношениях и не развиваетесь сами как личность, да? Почему вы обделяете себя, садясь, например, дома, уходя с работы. Это сейчас и про мужчин, и про женщин, потому что есть и мужчины, и женщины, которые в какой-то момент жизни там уходят с работы и сидят там домохозяин, домохозяйка. У женщин, понятно, если это воспитание детей, но тоже все-таки. Очень много сейчас женщин с классным таким потенциалом реализации. Почему вы этим не занимаетесь? Почему вы себя обделяете? Идем дальше. 17 февраля – день, когда нужно делать что-то по-новому, принципиально расчищать новое в своей жизни, находить новые принципы, новые желания, новые действия. Я не могу сказать, что это такой стабильный, потрясающий день. Многих будет просто трясти, будут срываться сделки, эмоции будут вот так зашкаливать. Да? Коридор затмений у нас начинается, опять же, не просто так я в день Валентина записываю это видео, потому что у нас коридор затмений включается северный узел в соединении с Венерой. Любовь к себе, любовь к своей жизни, к уровню своего комфорта, к своим финансам в том числе. Все это исходит от нас самих. По каким историям мы хотим жить, по каким историям мы больше жить не хотим. Пересмотр своей жизни большой, важный, мощный, красивый и интересный. Все это зависит только от нас. Идем дальше. 18 февраля продолжение тенденции, но опять же, здесь уже Луна у нас в знаке Рыбы, и будет хорошо не уходить в какие-то романтизированные, депрессивные истории. Все-таки Луна в соединении с Венерой, северным кармическим узлом, с Меркурием. И потрясающий, благоприятный, благородный аспект вот этих соединений планет с телиумом, как они называются в астрологии, с Юпитером. Здесь история масштаба, здесь история движений, роста яркого, активного, красивого. И это среда, 18 февраля.
Продолжится эта история еще и 19 февраля. Но опять же, про что 18 февраля? Юпитер – социальная планета, наш рост, наше развитие, социальное развитие. Опять же, это история поездок, переездов, обучения, взятия каких-то новых специальностей, желание больше, принести масштаб в свою деятельность, в свою работу. То есть это такая экспансия, да? Захват территории, например. Если вы решили это сделать с помощью рекламы, делайте. Если вы решили с помощью заработка денег, делайте. Если вы решили максимально ярко и сильно о себе заявить, делайте. Нельзя останавливаться. Точно так же у кого-то будет эта история проигрываться в личных любовных отношениях, кто-то захочет расширения семьи, жениться, выйти замуж, завести ребеночка. Потрясающая история с этим связана. Вопросы с зачатием 18 февраля будут происходить очень хорошо. Просто понимайте, что если вы решили зачать ребеночка на этой неделе, либо в день Святого Валентина, я не про этот день, то будьте уверены, что у вас родится знак Скорпиона. Рожденный Скорпион в семье – это история всегда больших финансов. То есть с появлением этого ребенка вам захочется зарабатывать больше. То есть я как астролог, который специализируется на рождении детей, эта история однозначно классно работает. И если Скорпион у вас еще октябрьский, то это такой партнерский Скорпион, но тоже, в принципе, с деньгами такой, без таких каких-то таких стеснений, как у других знаков зодиака, но тем не менее такой умеет очень сильно договариваться. А если у вас ноябрьский Скорпион, то там финансы еще быстрее в вашу семью придут. Но опять же, перед тем, как всегда приходит такой большой масштаб в жизнь, как правило, семей трясет. Опять же, выдержите эту встряску в 2026 году. Это встряска ради роста. То есть трясет для того, чтобы отвалилась какая-то мишура. Идем дальше. 18 февраля потрясающий день для всех дел, которых я уже сказала. 19 февраля Луна у нас в рыбах, но уже в соединении с Сатурном и Нептуном, которые в Овне. В чем здесь история? Здесь история больших таких продуктивных и ярких дел. Здесь история того, что если у вас не получается, вообще в чем фишка такой быстрой истории, быстренько сейчас расскажу. Сатурн и Нептун в соединении в Овне, да, в нулевом, вот в первом, можно так сказать, градусе, да, то есть в чем здесь вообще история очень такая быстрая. Вот все те, кто собрался взять, например, какую-то большую цель в своей жизни, но вы понимаете, что не получается. Вот не получается, и вы уже и так, и эдак. Уже все ключики подобрали, они не работают, сил уже не хватает, нервы на пределе, и не знаете, что делать дальше. Постарайтесь немножечко в своей голове себе представить, а если у меня вообще не получится эту цель реализовать? То есть если это какое-то построение бизнеса, и он у вас сейчас находится в каком-то таком плачевном состоянии и не получается вообще никак, постарайтесь немножечко отказаться у себя внутри от этого. То есть подумать, а если вообще вот не получится у меня от этого, вот это получить то, что я хочу. Или, например, вы хотите приобрести недвижимость, да? Кстати, 18, 19, 20 февраля прекрасный день для приобретения недвижимости, потому что вот Луна уже откатывается от вот этой истории, да, сложной 16-17 февраля, вот самые напряженные дни, вторая половина 18 и туда далее, вот с недвижимостью вообще отличная история будет идти. Недвижимость, большие сделки, покупки, мощные такие истории, которые на вас будут влиять. И да, если у вас не будет получаться вот эта история, связанная с вашей жизнью, там, приобретение недвижимости, там, переезд или наоборот, риск всего этого наоборот обнуления, обнулиться вниз, да, потерять тот уровень жизни, за который вы, например, бьетесь, или та должность, за которую вы бьетесь. Постарайтесь мыслить, знаете, как Юнг писал, постарайтесь себе где-то отказаться, проиграть от этой цели, да, вот как-то вот представьте себе, что вот а если не получится, что будет с вами? Вот вы выдохнете, вы себе в голове уясните, что да, вот я здесь проиграю. Вы немножечко расслабитесь, вы дадите вот этому сценарию жизни как-то вот так вот. Ну да, это тоже имеет место быть. Ну, и тогда мозг начнет искать либо другие цели, которые будут более быстро достижимы, да, либо вообще эта цель будет не актуальна. Либо все-таки вы найдете, справитесь с лазейкой, во-первых, спокойнее станете, потому что напряжение на этой неделе, оно будет достаточно напряженным.
понимаете? И здесь, конечно же, напряжение напряженное. Ну а как еще? Вот так, дорогие. Поэтому постарайтесь вот здесь чуточку представить себя, а если вот вообще не получится. Если я вот, например, останусь, буду в одиночестве всю свою жизнь, ну не получится вот у меня, вот кто-то находится сейчас в стадии разрыва отношений. История печальная, да, но на этом мир не закончился. Значит, это то самое, что должно было расчистить завалы вашей жизни. Вы должны были понять, где вы себя не любите, что каждый раз выбираете плюс-минус похожих партнеров, потому что мы в принципе выбираем плюс-минус похожих партнеров, потому что у нас натальная карта одна. Одна у нас натальная карта, она у нас не меняется с течением всей жизни, понимаете, о чем я говорю? Поэтому здесь вот такая история на этой неделе. И да, немножечко дать себе паузу, выдохнуть, это не говорит о том, что это плохо. По крайней мере, это у вас будет такой небольшой маленький квант времени, да, много это или мало, каждый решает сам. Возможно, цель будет не актуальна. Возможно, она будет чуточку полегче и попроще, и тогда к большой глобальной цели вы придете чуточку позже, но при этом сохраните свое ментальное здоровье. Понимаете, о чем я говорю? Большие суммы средств, например. Такая история. Поэтому здесь 19 февраля такой момент, что Луна будет в соединении с Сатурном и Нептуном. И здесь такой вот этот финальный вопросик. А правда ли я хочу то, за что я бьюсь последние полгода, например? Правда ли? Или, возможно, это даже не то, а мне хочется другое. Постарайтесь подумать разносторонне. И уж если вы все-таки решили, тогда идите до конца. Тогда идите до конца. Четверг, 19 февраля, Луна в Рыбах. А в пятницу, 20 февраля, Луна будет в Овне первую половину дня, но она будет в соединении с Нептуном и Сатурном. И эту историю тоже нужно хорошо понимать. То есть наши мечты, цели приобретают действия, четкий план и вырабатывается ответственность. Но для того, чтобы нам достичь того, чего мы хотим, у каждого это свое, здесь нужно делать. И я не могу никого заставить делать. Мы сами для себя выбираем, чего же мы хотим, понимаете, дорогие? И да, 20 февраля 2026 года Луна находится в знаке Овна, активный, яркий, дерзкий знак. Здесь постарайтесь не уходить в какие-то споры, скандалы, потому что эта история еще здесь у нас Луна, конечно же, да, вторую половину 19 февраля и первую половину 20 февраля Луна будет находиться у нас в соединении с Сатурном, Нептуном, но в очень гармоничных аспектах с Плутоном и с Ураном. Поэтому здесь мы либо отказываемся от своих целей, либо наоборот движемся вперед, и тогда история продолжается. Тогда вечер пятницы 20 февраля мы движемся все-таки вперед, и суббота 21 февраля у нас тоже такая мощная, яркая, активная, амбициозная, но постарайтесь все-таки аккуратно не спорить, не скандалить, потому что Луна у нас будет все-таки в пятницу в квадратуре с Юпитером. История споров, скандалов, претензий. Нам будет казаться, что вот как-то, если оно не складывается, захочется ругаться. Запаситесь терпением и мудростью, потому что Юпитер в напряженном аспекте требует от нас всегда мудрости, не доказательств справедливости, а мудрости, понимать, что не бывает все очень быстро, нужно запастись терпением. И тогда 21 февраля будет таким достаточно амбициозным, ярким днем. На самом-то деле очень хороший продуктивный день. Луна в Овне в гармоничном аспекте с Марсом, который в Водолее, потому что если у вас большие мощные цели и планы в жизни, здесь потрясающая яркая история движения вперед. Планы на будущее, они будут реализовываться, работаете вы в найме, во фрилансе, если вы договорились, запустили проект. Очень хорошая история. Двигайтесь вперед и дальше. 22 февраля Луна зашла в знак Тельца, абсолютно гармоничная Луна во всех гармоничных аспектах, но все же в квадратуре с Плутоном. Луна в квадратуре с Плутоном считается напряженным аспектом, но это потрясающий аспект для выживания, когда срабатывают наши инстинкты. А так как у Луны очень все остальные аспекты, они абсолютно гармоничны, и Луна сама находится в Тельце, то ради выживания все наши цели мы будем продвигать. Уровень комфорта, деньги, финансы, красота, забота о себе, о здоровье, о своем благосостоянии, всем этим можно заниматься в воскресенье, об этом думать и двигаться. И следующий день у нас 23 февраля, понедельник, Луна в Тельце становится в соединении с Ураном.
квадратуре с Марсом. И вот здесь история, когда захочется либо еще большего, либо вообще все обнулить и начать как-то раскручивать совершенно в другом ключе, совершенно интересные более истории. Ну, либо по напряженным аспектам, а это, конечно же, такая агрессивная история к 23 февраля. Не будем думать о плохом, опять же, хочу сказать, что эта неделя нам дана для того, чтобы пересмотреть свою жизнь и двигаться вперед. Да, первые 2 дня недели, 16 и 17, сложно будет в эти дни что-то такое мощное, яркое, красивое сделать в своей жизни. Подумать о работе спокойно, о своем будущем спокойно, потому что будет Луна в знаке Водолея, и в напряженных таких достаточно аспектах, когда захочется просто все бросить, от всего отказаться. Но опять же, вспомните, я говорила, если хочется от всего отказаться, ну, откажитесь мысленно в своей голове. И потом поймите, а на самом-то деле отказ от этого мне принесет какую-то пользу? Или я вообще не буду счастлив, если я от этого откажусь? Поэтому здесь у каждого свои такие внутренние экзамены, свои вопросики к себе. Не могу сказать, что кому какое решение принимать только по личным данным, дата, время, место рождения и ваш вопрос. Общий гороскоп, он на то и общий, потому что, ну, вы понимаете, да, что я для 8 миллиардов людей не могу одну и ту же информацию говорить. Мы же с вами взрослые люди, да. Поэтому неделя обещает быть яркой, мощной. Но опять же, у нас коридор затмений начинается с Лилит, которая делает квадратуры к кармическим узлам. А это говорит о том, что любые движения вперед, любые принятые решения, нам будет страшно. Но кто сказал, что страх – это не та история, которая должна нас останавливать? Потому что вы же не были по ту сторону своих реализованных целей, желаний, амбиций. Не были? Не были. И нас вот от той цели, от того места отделяют наши страхи. Потому что если нам хочется получить то, что у нас никогда не было, нам придется делать то, что мы никогда не делали. Либо применять какие-то новые методы, либо что-то в себе изменить по-новому. И тогда у нас будет то, что у нас никогда не было. Но нам страшно делать то, что мы не делали раньше. Понимаете, о чем говорю? Признавать, например, свои какие-то ошибки, делать какие-то новые действия, брать ответственность где-то, становиться таким большим, другим совершенно ответственным человеком, сообразительным. Не просто такая классная душа компании, а человек, который грамотен, компетентен, ответственен, яркий, интересный. Понимаете, о чем я говорю? Который не просто болтает, но и слушает. И у каждого здесь абсолютно свое. Меня смотрят 12 знаков зодиаков, которые в каждой декаде абсолютно разные, понимаете, разных возрастов. Поэтому это, опять же, общий гороскоп. А если у вас есть вопросы, оставляйте в комментариях к этому видео в режиме свободного времени, и я на них отвечу. Я желаю вам потрясающей недели. Она будет потрясающей, если мы будем ее такой делать. Но увидимся с вами в следующем ролике. Пока-пока.